Радий бачити вас на цьому місці. Сьогодні так трошки густіше, і сонце світить, тому приємно на душі. Ось Сьогодні в нас в церкві є наші гості з Миколаївщини. Один частіший з них, другий трошки рідший. Але ми раді їх бачити на цьому місці. Ось вони два пастори сидять. І сьогодні вони хочуть прийняти участь в нашому служінні. Ну і ми їх попросили, але вони з радістю відгукнулися. Тому я запрошую сюди брата Олександра Вікторовича, котла, пасара, або Бог вас повить, де Добрий ранок. Далі російською, щоб швидше було. Радий бачити вас. Це теж українське. Дуже вам вдячний за те, що ви нас приймаєте і взагалі ви раді нас приймати і ви дуже гостинні. И нам очень хорошо быть у вас. Скажем, я чаще приезжаю один, и внимание, скажем, тех, кто вот подходит, оно больше приковано, понятно, ко мне. А сегодня я вот приехал с пастором Эдмундом, или я с ним, или он со мной, не знаю. Теперь, вот видите, придется делиться на двоих. Потом у меня есть некоторая ревность. Ну и понятно, я э, начинаю служение, его проповедь основная. Поэтому меня можно понять, да? Поэтому рано не совсем добрый. Это шутка была. Мне действительно прекрасное утро. И как ни странно, но почему-то всего лишь на всего солнышко, а но ну, настолько сильно вдох вдохновляет, как-то вот такая какое-то особенное такое состояние, да? Сейчас бы шел дождь со снегом, такое ветер, и было бы совершенно другое состояние. Поэтому видите, как внешние факторы влияют на наше настроение. Вот физическое, на наше душевное настроение. Поэтому я думаю, что было бы очень хорошо, если бы мы сделали, как вот, знаете, в свое время было в церквях, которые так называемые неописаческие в наших, я думаю, в церквях в Николаеве, и мне это нравится. Давайте сейчас поприветствуйте друг друга, потому что все, кто только зашел, скажите, благословляю тебя именем Иисуса Христа. Можете в любви признаться в чистой христианской. Это действительно ваше. Себя понял проповедь это здорово это надо и э, те э, служения которые мы совершаем э, обрядные какие-то служения это тоже очень важно вот сегодня буду поздравлять с днем рождения это все очень важно но э, важнее всего это наши искренние правильные чистые отношения друг с другом Тогда не будет стеснения славить Господа, тогда не будет стеснения выражать свою любовь к Нему и э, не будет э, стеснения э, петь, даже если у тебя не, не совсем есть голос. Я хочу прочесть место из Писания. «Господня земля, и что наполняет ее? Вселенная и все живущее в ней. Его, ему все принадлежит, ибо Он основал ее на морях и на реках утвердил ее». Кто взойдет на гору господь, или кто станет на святом месте его, тот, у которого руки не повинны и сердце чисто, кто не клялся душой своей напрасно и не вожился ложно ближнему своему, тот получит благословение от Господа и милость от Бога, Спасителя своего. И меня эти слова вдохновляют э, такой род, ищущих его, ищущих лица твоего Божия Иакова наследие Божие, оно получает благословение от Господа, оно получает милость от Бога, Спасителя Своего. Я часто так молюсь, я напоминаю это себе, что такой род, ищущий Его. И что мы сейчас будем делать? Мы будем искать лица Божьего. Вот в форме прославления, в форме пения мы будем, музыканты будут играть помогать нам, будут славить Бога, и это все то, что э, будет нас приближать к Богу. И э, через, я верю, что через прославление Бога мы получим благословение. Мы приблизимся к Богу, мы призовем Царя славы Бога Сильного, и Он обязательно придет, потому что Он приходит в народ свой, и Он благословляет э, и дает милость, ищущим Его. И так, э, такое наше благословение, такое наше призвание, такой род, ищущих Его, ищущий лица Твоего Божия, Иаков. Потому я призываю каждого из нас э, от всего сердца действительно э, по-новому. Давайте не так, как вчера. Это точно. Я всегда себя к этому призываю. Боже, научи меня славить Тебя так, как я не славил тебя еще никогда. Это важно. Поверьте, за всю нашу жизнь не так много воскресных собраний. Это кажется, что их много, но их не так много. На самом деле их очень мало. И не так много времени наслаждаться общением, наслаждаться совместным прославлением. Потому каждый раз оно должно быть новым. Я представляю себе, если бы я приезжал, а ваша группа прославления каждый раз пела два псалма и одних и тех же. Ну, я думаю, никого бы нас это особо не вдохновляло. Но они стараются, они репетируют, они разучивают новые псалмы. Те, которые пели раньше, они стараются улучшить то, что было не очень, хора... может быть, не очень качественно, они это улучшают. Так и мы с вами, придя сюда, мы должны тоже совершенствоваться и э, выражать свое, свою любовь к Богу э, ну, лучше и лучше и лучше. Это как взаимоотношения в семье. Мы должны улучшать. Потому я э, прошу вас быть максимально смелыми в том, чтобы выражать Богу свою благодарность и, э, скажу больше, чтобы выражать Богу свое восхищение. И вы знаете, э, так, есть, я за собой это увидел, я спрашивал у людей, я люблю спрашивать у людей, а как вам, а как вы себя чувствуете во время прославления, а что вам может быть мешает? И вы знаете, были такие высказывания даже от музыкантов, ну я знаю, что ты слышишь, когда не те ноты, э, когда там ритм сбивается, и меня это комплексует. Меня это самого комплексует. Поэтому я думаю, слушайте, мы пришли в Дом Божий, мы стали на святом месте Его. И здесь э, э, уже не важно, какой у нас слух, какой у нас ритм, какое у нас было настроение полчаса назад, поэтому я буду молиться, как, э, э, как вот в Писании есть молитва, Господи, удали от нас суету. А удали от нас суету, как восток от запада. Чтобы нам сейчас в простоте... В понимании, что э, все мы есть одно э, в теле Иисуса Христа, и тем более сегодня причастие. И мы будем Его по-новому славить, с каким-то вот вно, новым рвением и вдохновением. Я верю, что у нас получится. Э, может, меня отругают, но вы знаете, э, есть э, такой момент. Если кто не может хлопать, нет проблем. Я вот действительно понимаю, нет проблем. Ну, можно выразить как-то свою любовь к Богу. Но э, я слышал такую вещь, когда кто-то начинает хлопать, а его два-три человека только поддержали, зарабил и перестал. Не переставайте. Если в церкви разрешено пасторам, с там советом старейшина, учением церкви, делайте это независимо ни от чего. Барабанщика вы не собьете, он сейчас наушники оденет. И будет все хорошо. Поэтому, если вы хотите громко сказать «Аллилуйя», сделайте это. К вам подключится второй, третий, четвертый, и прославление, оно, скажем так, превратится в такую великую, сильную хвалу к Богу. Я умоляю в своей церкви людей, чтобы они не боялись выражать свою любовь и свою страсть к Богу. А она есть в каждом из нас, потому что наш дух, он тянется к Богу. Я буду молиться, группа прославления может занимать свои места. Аминь, люди. Давайте мы помолимся. Мы призовем имя Господне.